Наверное, сил не хватило чуть-чуть, и тем более холодно в зале. Что вы сегодня как? Я считаю, что плохо, потому что думаю, могу лучше. Мы в прошлом году здесь играли просто, ну так сложилась ситуация, что там в баре чуть-чуть зал, ну не отвечает. Ну, конечно, у нас и здесь есть проблемы, но там еще больше. Мы стараемся, работаем, что-то новое привносим. Ну, для того, чтобы как бы, соперник э, нас знал, но ну, не совсем. Ну, и молодые игроки интересные, очень э... Как бы они не все знают, это приятно, когда ты что-то даешь, они что-то узнают и это делают, выполняют. И э, взрослые игроки чуть другая, как бы история, они понимают много, э, много знают. Э, но вот как кто пользуется установками, ну, когда тренер дает, э, это тоже очень приятно. Вот сегодня э, хочу отметить команду, потому что э, те установки, которые мы дали на игру, они старались выполнять. Были моменты, но. Э, ну, как бы в силу таких, ну реальных, как бы соперников сложные, тяжелые, игроки там хорошие, поэтому было тяжело защищаться, все идеально не получалось, но установки девочки выполняли четко, нам даже на какое-то время пришлось чуть-чуть, э, ну, пожертвовать заменой э, Виктория Шматова чуть дольше сидела, чем обычно, хотя она является одним из лидеров, вот, так по ходу игры надо было. Те результативные передачи, которые она дает, как бы нам нравится. Она хорошо видит площадку. Просто я думаю, в силу своей молодости там ну, не всегда принимает правильное решение, но эти ошибки они у каждого есть. Просто из-за того, что она очень яркая, поэтому ее всем видно. У остальных тоже ошибки есть. Мы довольны ее игрой. Мы будем тренироваться будем стараться, постараемся. Мы хотя выиграли ну, предыдущую игру с Одессой, но все равно э, были свои ошибки, над которыми мы будем работать. Как, э, тем более Одесса уже больше сыгралась, они так подтянулись и смогли выиграть игру у Тимскуфа. То есть они тоже сыгрываются, у них, я думаю, вносят корректировки. Будем стараться к этому быть готовыми. Мы стараемся, на тренировках самоотверженно работаем, девочки все молодцы. Ну, я думаю, что за счет самоотдачи только и Везение тоже немаловажную роль играет. Во-первых, два наших лидера команды Аня Покаева и Алина Ягупова получили пять фолов. Естественно, это сказалось на игре. Потом уже выходили игроки Славочки. Но тем не менее, я считаю, что игрокам Славочки удалось, чтобы команда соперника не сделала перелом, решающий. Им выдержали натиск. И в итоге все закончилось для нас хорошо. отлично играть, мы от них много чему учимся, так как это игроки национальной сборной, каждую тренировку стараемся против них работать в защите, получать от них что-то новое постоянно. У команда достаточно сильная, в ней играет четыре легионера, чего как бы мы не можем себе позволить на данный момент. Вот играем чисто украинским составом, у них играют три американки, достаточно сильные девочки, вот, которые сильны физически, ну и соответственно, что в Америке уровень баскетбола выше чем у нас. Но ну, мы стараемся как можем, боремся.